Представники міської влади виїхали до будинку за адресою Портова, 12А з метою інспектування та контролю за роботами по капітальному ремонту даху. Мешканці будинку та депутатка міської ради Ніна Прохорова одразу почали зі слів вдячності. Спасибо руководству города, спасибо депутатскому корпусу, что с пониманием отнеслись, поддержали. И спасибо подрядчику, мало того, что сделано за очень короткий срок и очень качественно. Вот, поэтому и не относительно небольшие деньги. Я все время спрашивала, а за эти деньги сделают качественно? Поэтому большое-большое спасибо от людей. Я понимаю, что это было очень бедственное положение и очень большая была проблема. Делают освещение возле подъезда и детскую площадку. Спасибо благоустрою, тоже услышал. Поменяли мусорные баки. Сейчас наша очередь сделать субботник, навести там порядок, побелить, убрать эту площадку, чтобы был общий вид, чтобы было красиво. Спасибо большое, что такое понимание есть. Я очень благодарна руководству. Руководству города. Очень благодарны. Вот, жильцы дома. Депутату, спасибо нашему мэру, который нас, наконец-то, может, уже у нас будет немножечко порядок. Я очень благодарна, знаю давно. И Нину Андреевну очень давно знаю, как депутата, очень человек отзывчивый, поможет в любую минуту. Мы очень благодарны. Як кажуть, апетит приходить під час їжі, тому після змін мешканці не хочуть зупинятися. Перейшли до дитячого майданчика та обговорили подальші зміни на перспективу. Щоб ми облагородили, покрасили, щоб діткам поубираємо. Секретар міської ради, виконуючий обов'язки мера Білгорода-Дністровського Віктор Грозов, розповів детально про роботи, які наразі добігають кінця. И заканчиваются работы по капитальному ремонту крыши. Несколько лет назад здесь была серьезная проблема, потому что вода во время дождей втекла в подъезды, попадала на щитовые, и были серьезные опасения по тому, чтобы, не дай бог, не были травмированы люди. Часть средств была выделена в прошлом году, и половина крыши была сделана, самые проблемные аварийные участки. И в этом году мы заканчиваем эту работу. Сегодня мы видим прекрасный пример того, когда люди, понимая, что им что-то делают и для них стараются, начинают организовываться самостоятельно и уже подключаться к этому вопросу. Сейчас уже обсуждается вопрос детской площадки, благоустройства двора. Сегодня также проводятся работы по освещению придомовой территории. Поэтому, наверное, вот только так, сообща, совместно, общими усилиями, можно будет прийти к нужному результату и к хорошей цели. Невозможно сделать все сразу, невозможно рассчитывать только на городские власти. Конечно же, нужен нормальный, правильный союз. Инициатива людей, их желания, силы, что-то делать и менять вокруг себя, возможности городских властей. Ну и, конечно же, нужно беречь то, что уже сделано. Не є секретом, що будинку багато років не приділяли ніякої уваги. Проблем на самом деле много. К этому дому никто не обращал внимания более 25 лет. К сожалению, у людей нет возможности сделать за свой счет. Это общежитие, и люди здесь живут со слабым достатком. Поэтому вот так потихонечку есть еще много проблем, но они дальше будут также решаться. Что-то в этом году, что-то в следующем, что-то еще через год. Постепенно эти вопросы будут решены. Но судя, как люди обсуждают уже благоустройство детской площадки, можно сказать, что не место красит человек, а человек место, правда? Еще раз говорю, меня всегда радует, когда люди, вдохновившись тем, что им уделили внимание, что-то делают, начинают также сами выступать с какой-то инициативой, начинают объединяться группой инициативных, уделять внимание, силы, вот они там уже себе какие-то идеи пытаются воплотить и так далее. Поэтому, Завелся маховик. Да, главное вот так вот запуститься по всему городу, и тогда будет нужный результат. Та дуже хотілося побачити в цьому прохідному дворі хоча б за декілька років затишний та яскравий дитячий майданчик, наповнений гомоном веселої малечі. Олеся Семчинська, Максим Монастирський, Перший муніципальний.